В год молодежи мы реализовали проект «Молодые экологи». За полгода 8 тысяч добровольцев участвовали в десятках зеленых экологических акций по разным городам и районам Республики Коми. Мы убирали мусор с парков и берегов рек. Мы садили сотни деревьев и цветов. Мы за здоровую и экологически чистую республику. И мы продолжим наше дело, потому что пришло время молодых.